Что такая довольно сидишь? Бабанишь? Бросай весло и бабаньку скорей. Зачем чалиться? Водили резать кумяты комаранами. Ясно. Вот так связать будет плод такой, знаешь. А вы рулите давайте, Танюх, а вы рулите, мы же не можем. Вон за трубу ручка. Не, ваш больше. У нас короче. Не, такой же. Сейчас будем как раз такой мериться. Вот линей. Просто этот, у нас не острый. Так его надо сначала надуть, а потом стянуть. А потом сдуть. Надуй сначала, а потом стяни. Ну не хочешь, ну и не делай. Господи, что ты? Привяжи. И добавил еще немножко. А утром как? Вечером уходил опять. Утром разрезал, надул. Да. Это не спортивно. Спортивно спустить, развязать, перевязать. Это спортивно. Ну да, давай, вали. Ты снимаешь? Нет, выключил. Снимаешь? Красный. Да. Ну пусть снимает. Снимаешь. Я не нажимал, не выключал. Слушайте, а давайте, может, я буду камеру выключать? Если, ключ. Если я буду делать вот так, камера будет выключаться? Включите по правде. Включение. Ну там камушек прям по центру. Вот как раз в него идем. Вот большой, который, скала. Слева. Пойдем. Прямо, слышь, куда? Прямо, мало. Парень, там камни на выходе. Надо будет правее брать. Правее, да. Да. Ну, покулькатили. Камень. Лови фляжку. Так, справа, справа идем. Ближе к берегу, там бливняк. Thank you.
Давай, началимся. Началимся. Пойдем бубль снимем, давай зачалимся, Андрюх. Я потерял. А ты, да? Поймали ее? Да. Гарик полез за ней, мы на камень. Куда? Ну так не пошли. Слушай, у нас ушла чалка еще под нами. Чалка? Веревка. А, веревка ушла, точно, блин. Веревка ушла, совсем ушла? Да. Я ее не... Это ваша, ребят. Чалку свою себе. А наша ушла, блин. Как, вообще ушла? Да. Я ее не привязал ни хрена, блин. Хотя, подожди, она была привязана же, блин. Вон она. У меня карабин не было. Карабин? Я болю, что ваш там карабин. Благо мы туда с камнем свалились. Хорошо, я думал, сейчас положим. Пошли, вот камень. Я ее подсматриваю. Давай, смотри. А мы что-то так легли, блин, а? Непонятно. Мы лагом с камня свалились. Мы скатились с камня. Просто лагом скатились до лага. Лагом скатились. Ну что, подышим, ребят? Была бочка больше, было бы веселее. Да. Мы так что-то легли. Нормально, ведь слава. Тихо, ёптаю.